Всем привет на моем канале, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня в моей рубрике «Дела не хозяйские» я вам покажу природу Приморского края, север Приморского края. Ветер сильный, не знаю, как микрофон сработает, посмотрим. Вот такая вот природа. Тут, конечно, север, и солнце не всегда. Поэтому солнце тут надо выхватывать. Там вон, получается, горная речка. Большая горная речка, широкая и длинная. Какой-то такой дымка или туман, испарение, скорее всего, идет по сопкам. Вот она тоже, это речушечка. Машины есть, люди, да, тут есть. Вот такая вот местность, такой пейзаж. Ну, и пойдемте, покажу вам я, конечно, Японское море. Тут в основном везде песок, ну и трава, без нее ж никуда, конечно. Люди отдыхают. Песка тут достаточно. Когда-то давно тут было много песка, вот травой поросло. А вот, собственно, и море. Вот такие пейзажи здесь. Приближу чуть-чуть. Есть речка, впадает в море. И вот здесь еще как-то она нашлась. Вот такая вот еще красота есть. Перелив моря и речки. И я иду вот по песку, по такому вот. Коса такая вот. Она туда идет, но я туда не пойду уже. Такая вот красота. Сегодня хорошая, отличная погода. Вот в этом месте, на этом пляжу, тут часто, постоянно практически ветер. Бывает сильнее, бывает слабже. Редко, когда тут тихо. Не знаю, сейчас получится. Вот там корабль какой-то стоит. И вот само море. Вот такой вот пляж. Довольно продолжительный. Море, ну, знаете, тут не Сочи, но зато море чистое. Просто супер чистое море. Вода прозрачная, но тут песок, потому что баламутит тут это волны, песок. Поэтому, конечно, будет казаться, что мутновато, но на самом деле очень чистая вода. Очень долго можно идти до глубины. На самом деле море. Ну, вода примерно по ощущениям градусов 18-19. Ну, для нас, для дальневосточников, лично для меня и для моей семьи, это вода само то. Сейчас еще обеденное только время, поэтому она будет чуть-чуть потеплее. Вода, конечно же, не зависит от солнца, прям до 100%. В основном это теплое течение подходит. Вот такая вот красота. Вот я зашел уже довольно, ну, не близко. Уже прошел. А вода вот мне по колено здесь. Вот мне по колено. Вот такие волны. Такая вот красота. Барашки. Тут как бы такой вот залив. Все в песке. Все в песке. Красота прям. Конечно. Ветер сильный. Не знаю, как микрофон этот ветер справится, не справится. Но очень классно. Очень красиво.
Такие сопки. Там сопки. Барашки. Красота. Вот такое вот небольшое видео для вас. В общем, ребятушки, что еще можно сказать? Кто любит природу, красоту природы, тот поймет. Я лично очень люблю тайгу, люблю сопки, горы, скалы, все, что связано с природой. И я, конечно, тут вместе со своей семьей кайфую от этого. Вот такая, эти барашки эти. Ну, всем пока, ребятушки, ждите следующего видео. Подписывайтесь, ставьте лайки и до новых встреч.